Стучит, гремит на Оша. Итак, что стучит? Гремит. Дверь откроет. Сердце успокоит. Сейчас. Через час. Вечером. Поздно вечером. Смотрим. Сравнение. Недовольство. Я смотрю по сторонам, и мне что-то не нравится. Мне тяжело привыкнуть вот к тому моменту, к той реальности, где нахожусь я. Я не знаю, что выбрать. Я не знаю, кого выбрать. Я между прыгнуть или остаться, сделать шаг или подождать. Мужчина на пороге. Красавец мужчина. Хорош собой. Страстный, добрый, богатый. Может быть, при бизнесе. Человек знатный. Человек яркий. Человек, с чем он идет в вашу жизнь? Боже мой, девочки, новый мужчина, новое знакомство, девчоночки, у вас на пороге. Может быть, там, где вы сомневаетесь в чем-то, вам нужно выбрать вот такого мужчину. Если в вашей жизни где-то есть новый мужчина, с кем вы только познакомились, и он вам напоминает этого бунтаря, он вам напоминает вот такого мужчину. Страстный, жаркий, имеющий 1000 идей в голове, лидер по натуре, увлекающий вас за собой, манящий. Девчоночки, обратите внимание, этот мужчина вошел в вашу жизнь не просто так. Карты нам об этом говорят. Может быть, вы и сомневаетесь, он ли мой? Он ли мой мужчина? Нужен ли он мне, да? Либо выбрать или нет? Подать ему знак или нет? Итак, девчонки, смотрим дальше. Сердце успокоит некое одиночество. Интересно. Значит, ваше сердце в этой ситуации успокоит некая пауза. Может быть, не нужно спешить. Если вы сомневаетесь, побудьте в некой паузе, отстранитесь. Смотрите, карта сердца успокоится, да? Ваше сердечко успокоится, если вы не будете спешить, обдумаете все хорошенечко. Может быть, нужно побыть один на один с собой, поразмышлять, проанализировать. И решение принимать точно сейчас не нужно. Сейчас. Интересно, через час. Смотрите, вы как будто бы находитесь на грани какого-то прорыва, на грани решения. Вот еще чуть-чуть, и я решу. Еще совсем немножко, и я что-то пойму. Либо вы находитесь уже, знаете, на грани терпения, когда я терплю это все, но я дальше уже так больше не могу. Ваше терпение заканчивается. А кто-то находится на грани прорыва вашего сознания. Вы находитесь на грани смены вашего сознания, осознания какой-то ситуации себя. Вот-вот. И вы получите какой-то ответ от Вселенной, возможно, от этого человека. Если вы ждете весточку, если вы хотите понять, что это за человек в моей жизни, почему он так себя ведет, да, то есть вам придут совсем скоро ответы, и все станет вам понятно. Смотрим дальше. Итак, вечером, поздно вечером, да, то есть это наше недалекое такое будущее и немножко подальше. Ну, смотрите, любовь и развитие ваше. Страстная вы натура, это первое.
А второе, вы ощутите наконец-то любовь. Может быть, вы примете наконец-то свою любовь, либо любовь мужчины. Вы будете купаться в любви. Вас любовь вынесет в новые измерения, в новые энергии. Вы почувствуете себя желанной. Если вы решитесь, смотрите, какие замечательные карты, да? Храбрость и прорыв. Если вы отважитесь, если вы наберетесь смелости, возможно, признаться в чувствах, возможно, проявиться, сделать какой-то шаг к тому человеку, который вам нравится, вы можете открыть для себя вот такие энергии. Я счастлива, я счастлив в любви. Я купаюсь в океане любви. Я купаюсь в океане страсти и желания. Замечательные карты. Я желаю, чтобы в вашей жизни были любовь и страсть. Только в позитивном проявлении.